Я в детстве очень любила такое стихотворение «Талисман». Такое экзотическое стихотворение, как будто по такому мировосприятию совсем и не русское. Там, где море вечно плещет на пустынные скалы, где луна темнее блещет сладкий час вечерней мглы. Удивительно, это стихотворение начавшееся так экзотично, заканчивается совершенно общечеловечески. По сути дела о том, что для каждого человека оказывается дорогим. Там, где море вечно плещет на пустынные скалы, где луна теплее блещет в сладкий час вечерней мглы, где в гаремах, наслаждаясь, дни проводит мусульман, там волшебница, ласкаясь, мне вручила талисман. И, ласкаясь, говорила: сохрани мой талисман. В нем таинственного сна он тебе любовью дан. От недуга, от могилы, в бурю, в грозный ураган головы твоей, мой милый, не спасет твой талисман. И богатствами Востока он тебя не одарит, и поклонников пророка он тебе не покорит, и тебя на лоно друга от печальных чуждых стран край родной на север с юга не умчит мой талисман. Но когда коварные очи очаруют вдруг тебя, и уста во мраке ночи поцелуют, не любя, милый друг, ослепленный от сердечных новых ран, от забвения